Мася, что ты там делаешь? Я просто кистью раскрасила. Маш, не дави так на фломастере. Он, видишь, он розовый, светлый. Ты, может быть, другой бы взяла какой-то, там, желтый, оранжевый есть у тебя карандашик. Она просто вот здесь. Здесь крышка. Где она делась? А сейчас что ты будешь рисовать? Что ты будешь закрашивать? Хочу мальчику, девочке. И что у тебя получилось тут? Покажи на рисунке. Да, она-то вся такая розовая, у тебя кися. А чё она в штаниках? Ну это ты и так разукрасила. Штаники ей сделала. Я хочу не платьечко. Я хочу еще одну девочку. Ну нарисуй ей юбочку. Давай нарисуем ей юбочку. Давай темный фломастер, там какой фиолетовый у тебя был. Вот. О. Вот, да, фиолетовый. Вот, давай. Сейчас ей юбочку так вот. Оп. Пусть она так стоит. Оп. Опа. Вот девочка. И девочка в юбочке. Рюшечку нарисовали. О, похоже. Маме покажи. А вот еще один кот. Папа, смотри! Цветы! Цвет растет. Цветочек растет. Это мама меня нарисовала. Это мама меня научила такие цветочки рисовать. А давай еще один котика нарисуем. Мальчик и девочка. А девочка есть. Давай мальчик еще нарисуем. Давай. Вот это будет мальчик. Давай. Мальчик, ты будешь рисовать? Нет. А кто? Нет, это не мальчик. Он что-то не рисует у тебя этот карандаш. Ты взяла светлый, на него не видно, Маш. Это светлый. Ну, так не надо, такого не видно на бумаге вообще. Это светлый. Это я не его. О, давай. Этого тоже не видно будет. Возьми какой-нибудь темненький там карандаш. О, красный. Да. Нет. Вот это. О, вот это. У меня такие вот карандашики маленькие. Вот такие вот. Угу. О, видно. Вот это лучше, да? Ух ты, как хорошо рисует он. Что ты рисуешь? Это просто так. Это речка или море, или что это? Это речка. Это речка? Это просто ручеек. Это А, ручеек. ручеек такой? Да, идет. Ручеек, ручеек, ручеек. А куда он бежит? Вон туда. Вот туда, в сторону. О, хорошо ручеек. А где ты браслет взяла? Это я купила с мамой. Где?
В магазине. В магазине? В каком Где, магазине? где? Это мне тетя одела. Тетя делала? Что он не рисует? О, Света. О, фиолетовый карандаш. А сейчас что ты рисуешь? Просто это. Ну ты ручеек нарисовала. Что у тебя еще там происходит? У тебя там рыбки плавают или цветочки растут или что? Рыбки плавают. Хотят рыбки. Это уже облака. Тучки такие сиреневые, да? Да. Это сейчас будет гром. Гром будет? Гроза будет? Да. Дождь пойдет? Какие тучи страшные. И рыбки вспугаются и полетят в небо. И они полетят на солнышко купаться. Это не страшные тучи. Не страшные? Нет. Угу. Это рыбки плавают. А, Это такие рыбки плавают внизу. А вот здесь это ручеек. А вот здесь вот нужно заборчик. а это что? Это забор. От кого? Это забор, чтобы комары не залетали. Понятно. А это что? Это тоже ручеек идет. Бывают фиолетовые цветы. Угу. А еще? Еще бывают красные, белые и зеленые, а зеленые нет. Это весь забор. Так, и что у нас получилось? Маш, что это получилось у тебя? Это капотки. А? Непонятно, да? Это мои. У нас пошли хаотичные рисунки.